Дорогие друзья, компания «Равис» предлагает свою продукцию для праздников и буден. В компании «Равис» есть все. Есть вкусные блинчики, есть буженинка, есть курочка. Я вас уверяю, что мы уже попробовали, и это очень вкусно. Очень вкусно. Компания «Равис». Камчатки до Одессы, у Москвы есть интересы, потому что помним мы географию страны. От Тывы до Приазовья, от Курил до Приднестровья, от Донецка до Кремля. Это Родина моя, это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. От Надыма и до Крыма Русь святая неделима, необъятная страна, Богом свыше нам дана. Все до сердца очень близко, от Славянска до Норильска, от Луганска до Кремля. Это Родина моя, это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Штаты знает НАТО, нам чужой земли не надо. Мы чужого не берем, а свое назад вернем. Знаем, помним, не забудем, защищать страну мы будем. От Аляски до Кремля, это Родина моя, это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармонии, баяна и хорошей, доброй песни. Здравствуйте. Это ветка сирени. И больше можно ничего не говорить, потому что их знают все, их любят, их уважают. Это ветка сирени. И сегодня в гостях у Митрофановны они впервые. Они были в гостях у Виталия Абрамовича Вольфовича, уже снято несколько программ. Конечно же, наверное, напомнить о себе, маленькую историю рассказать. Сергей, руководитель коллектива. Два слова, буквально, коротко. Сергей Юровских. Два слова, конечно, не получится. Не все телезрители, конечно, помнят, что раньше, когда в середине 90-х годов существовал такой ансамбль «Казачья песня», который основали Зоя Корнеева и Нина Марченко. И в этот ансамбль я попал аккомпаниатором. Это был некий плацдарм такой для моего самообразования в работе с народным коллективом. Это 90-е годы были, да? 90-е. Я в 96-м году туда пришел, в этот ансамбль. И вот мы в основном работали с казачеством, ну и, конечно же, с клубом «Гармонь». И в репертуаре были у нас, ну, как казачьи песни в основном. В основном, да.
Ну, удалось нам поучаствовать и в передаче «Игра гармонии» с Геннадием Дмитриевичем Заволокиным, и съездить в Москву на телешоу их Семеновна с частушками Нины Марченко. В общем, вот такой коллектив. Ну и вот из этого коллектива образовался такой костяк. Это Нина Марченко, Галина Пушкарева, Николай Чудайкин, ну и я. И мы, когда уже перестали быть казачьей песней, естественно, разнообразили до такой степени наш репертуар самыми различными жанрами. И вот у нас не было только названия. Ну, тут гений Виталия Абрамовича сказался и в этом даже. Потому что он говорит, как в его манере. Что вы думаете, у вас название под ногами буквально лежит. У вас есть просто шикарная песня, по которой вас узнают, которую постоянно просят исполнить. Вот так и назовитесь, вот так мы и стали. И владеть этим оригинальным, весенним, светлым названием. И это случилось в 2007 году. Так что в этом году у нас юбилей, 10 лет осенью. Отлично. У вас даже костюмы похожи на ветку сирени. Да, Костюмы, стараемся. у нас. Ну, популярна ветка сирени стала благодаря, конечно, песне Нины Марченко в начале. Но сейчас, как видите, ее нет с нами. Конечно, возраст Но сказывается. зато... Нет, возраст сказывается, все по порядку. Мы где-то около года выступали втроем, но очень не хватало, трудно. остро не хватало вот одного еще женского голоса, желательно, конечно, сопрано. Ну, судьба была благосклонна, конечно. И однажды, выступая с Виталием Абрамовичем с общественным движением «Соцгород» на праздниках двора, к Дню Победы, мы там встретились с ведущей этих праздников Нелей Косенковой. Я подошел, но рискнул, думаю, ну, Не пойдет. не пойдет. Но оказалось, что интересы-то наши совпали. Нелли вот хотела петь тоже в каком-то коллективе. Да, очень вписалась Ну, и в ваш мы коллектив. сразу же... Она очень легко, кстати, влилась в наш коллектив, как будто все время с нами была. Сергей Валентинович, это, конечно, все очень интересно, вот эта беседа, но я уверен, что зрители ждут еще и песни от Конечно. вас, потому что они очень хотят Передача у нас послушать. музыкальная, Да, в большей да, части. да. Конечно, мы еще поговорим. Давайте послушаем Конечно. что-нибудь. Нелю Ну, сейчас, послушаем. естественно, Нелли споет. Давайте. Дела была в городке, что на Волге, на реке возвращался в край родной морячок молодой. Эх, маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Как там Наденька моя, все 3 года без меня. Так люблю ее не в мочь, снилась каждую ночь. Ой, сыночек, погоди, за калитку не ходи. Нынче свадьба у нее, ох ты, горе мое. Эх, маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Горе водкой не залить, надо дела разъяснить. И пошел на двор чужой морячок молодой. Эх, маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Пропадать да не за грош, их 12, да и что ж, под теленяшкой острый нож.
уж просто так не возьмешь. Эх, маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Эх, маманя, сына встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Дела было в городке, что на Волге, на реке не вернулся в дом родной морячок молодой. Встречай, эх, маманя, стол накрывай. Целых 3 года шторм непогода, эх, родная, встречай. Зритель смотрит на нас, как на родных, на близких, на хорошо знакомых людей. Вот Николай Николаевич, человек, он серьезный, такой суровый, взгляд у него, взгляд и улыбка добрая, и он любит петь. Николай Николаевич Чудайкин – это старейшина нашего ансамбля. Его вот все знают по песне «Домик у дороги». Да. Так проникновенно он поет ее. Он вообще такой балагур-весельчак. Я не сказал бы, что он такой сильно серьезный. И Мы заметили, что в концертах он пляшет даже. Единственная подтанцовка это у нас вот Николай Николаевич Чудайкин, да. И чтобы быть в форме, он, между прочим, по утрам делает зарядку. Вот и перед похвально. концертом делает зарядку. Это похвально. Все распеваются, а Николай Да, Николаевич Геннадий зарядку Иванович, делает. он, как и вы, рыбак. Он еще на зимнюю рыбалку ходит. Надо Очень вместе любит. обязательно Наш продумать. человек. И, между продумать прочим, этот в вопрос. морфлоте тоже так же Да, служил. точно. Любимчик женщин. Да. Правда? Любимец женщин. У него есть в репертуаре в нашем его 2 песни, авторские, собственно, сочинения. И вообще он на каждый праздник, у него есть свои стихи. Особенно для женщин. Для женщин особенно, да. Ну, сразу всем поклонницам скажу. Да, надо не сказать. Свободен. Не Не свободен. И, естественно, следующая песня будет опять В его для исполнении. женщин. В его исполнении. И, конечно же, для женщин. Танго Оскара Строка. Николай Николаевич, с удовольствием послушаем. Помнишь осенний порой? Мы повстречались с тобой. Ты мне сказала прости, лишний стоял на пути. Сердце разбило мое, счастье тобой не дано. Голубые глаза выпленили меня средь ночной тишины, ярким блеском маня. Голубые глаза, сколько страсти и огня вы влечете к себе. Голубые глаза, страсть и нежность стоят. Голубые глаза, вас горит нельзя, и рассвет голубой, словно небо весной. Голубые глаза, сколько страсти и огня в этих
чудных глазах, голубые глаза покорили меня. Голубые глаза, вас горит бирюза, и рассвет голубой, словно небо весной. Голубые глаза, сколько страсти огня в этих чудных глазах, голубые глаза покорили меня. Очень интересная, Николай Николаевич, манера такая. Я вот сразу представляю пляж, Черное море, какая-то беседка, закат. И вот эта вот манера танго, вот именно ваша узнаваемая манера. Вот, к сожалению, мы не видим здесь, как вы пляшете, но вот нет такой возможности. Но на концерты на ваши всех зрителей приглашаю во Дворец культуры железнодорожников. Обязательно приходите на ветку сирени. Уверяю, там есть что посмотреть, есть что послушать, будет очень интересно. А еще я хочу добавить, что недавно, буквально 20 января, Николаю Николаевичу исполнилось 78 лет. Вот ваши песни хочется запоминать и петь, и повторять. Я думаю, наши зрители этим же и занимаются. Они выносят на свои сцены ваши песни. Покажите еще что-нибудь, что хочется каждому сразу запомнить и спеть. Галина Николаевна Пушкарева, мать 3 детей, уже состоявшихся по жизни. Бабушка уже большого внука, 9 лет, буквально вот 31 исполнилось января. И куколки-внучки. Теплота и мелодичность ее голоса настолько подкупают, что сразу вспоминается мама. Она вообще по жизни для всех мама, даже для людей как бы и старшего возраста, старше ее. Она может запросто подойти и сказать: «Коля, сыночек, ну как дела?» Вот такая у нас Галина Пушкарева. Я вот не зря ее называю и буду называть всегда. Это самая лирическая певица вообще в нашей области и в нашем городе. Виталий Абрамович считал ее своей любимой ученицей, сестренкой называл. Давай, сестренка, спой для нас и С для зрителей. удовольствием. На столичном Варшавском вокзале станционный гудок прогудел. На скамейке под серой шинелью молодой командирик сидел. Перед ним, опустясь на колени, молодая девица краса. Она горько-то горько рыдала, он платком вытирал ей глаза. Она горько-то горько рыдает, что приходится редко встречать. Милый, милый, побудь же со мною, хоть немножко пожалей ты меня. Верю, верю, моя дорогая, что по-прежнему любишь меня. Но начальству я должен покориться и навек позабыть про тебя. Вот раздался гудок паровоза, пассажиры спешат все в вагон. Неутешно девица рыдает, уж не будет любови такой. Порешила себя в одночасье, без любезного жизни
сердце страсти разбила измена, злою мачехой стала судьба. Когда роза в саду расцветает, всяк старается розу сорвать. Когда роза в саду отцветает, всяк старается розу стоптать. Когда дева бывает красива, всяк старается деву любить. А когда красота увядает, всяк старается деву забыть. И в заключение сейчас прозвучит авторское произведение Сергея Юровских на стихи Алексея Конышенко, которое называется Над родной стороной. Я эту песню хочу посвятить всем гармонистам, которые уже ушли от нас и которые еще работают, творят. Эй, дружище, присядем к камину, телезритель к экрану спешит. Будем петь про сирень и калину, нежно трогая струны души. Над родной стороной по полям и лугам, словно голос земли, разливается песня, в ней трепещет родник, слышен в ней птичий гам, и от каждой строки так сжимается сердце, в ней трепещет родник, слышен в ней птичий гам, и от каждой строки так сжимается сердце. Ты играй, гармонист, береги душу мне, пусть расскажет гармонь о просторах России, пусть расскажет гармонь о сирени в окне, о золотых куполах, что горят в небе синем. Пусть расскажет гармонь о сирени в окне, о золотых куполах, что горят в небе синем. Все играет гармонь, дышат жаром меха, и мелодия в небо, как птица, взлетает, а душа разлилась, как весною река. От гармонии той сердце девичье тает, а душа разлилась, как весною река. От гармонии той сердце девичье тает. Нас не просто понять и нельзя победить. Мы великие дети великой России. Мы умеем бороться, умеем не жить. И дает нам гармонь, и надежду, и силы. Мы умеем бороться, умеем и жить. И дает нам гармонь, и надежду, и силы. Ты играй, гармонист, береги душу мне, пусть расскажет гармонь о просторах России, пусть расскажет гармонь о сирени в окне, о золотых куполах, что горят в небе синем. Пусть расскажет гармонь о
о сирени в окне, о золотых куполах, что горят в небе синем. Пишите нам письма, адрес очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Дорогие друзья, компания «Равис» предлагает свою продукцию для праздников и буден. В компании «Равис» есть все. Есть вкусные блинчики, есть буженинка, есть курочка. Я вас уверяю, что мы уже попробовали, и это очень вкусно. Очень вкусно. Компания «Равис».